Хороший мальчик. Ой, сиди. Умница. Давай, лежать. Ой, молодчина, давай. Слушай. Ну, хороший мальчик. Айда гулять. Хороший мальчик.
Сегодня у нас незабываемый матч. Париж Сен-Жермен против Спартак Москов. Сегодня у нас в комментаторах Александр Глушко и Дмитрий Дурманов. О, Люси, я никогда не забуду тебя. Мы будем жить с тобой вместе. Всегда. Итак, опасный момент. Удар. Мимо. Штанга. Опасный момент. Еще. Давай, добивай. Да, гол забил. О, Ромео, я люблю тебя. Нет, Люсинда, нам не жить с тобой вместе. Я люблю тебя. Гол забил, да! Париж Сен-Жермен забивает гол Спартак Москов. Это был незабываемый матч. Конец. Монако, я чего, скажи мне, у нас НТВ, когда твой взгляд светит ярко, зачем солнце мне? Монако, я чего, скажи мне, у нас НТВ, когда твой взгляд. Саша?